Добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Перед нами находятся часы Huawei Watch GT 5 Pro. И сейчас я покажу вам, как настроить будильник. Итак, открываем будильник, нажимаем «Добавить будильник». Здесь мы можем выбрать время будильника, а также дни, по которым он будет включаться у нас. И нажимаем «Готово». На этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.